Семья – это самый главный подарок для каждого человека. Согласитесь, мы по-особенному спешим домой, когда нас любят и ждут. День семьи, любви и верности – это еще один повод сказать спасибо тем, кто рядом с тобой. Стихи и песни сегодня звучат для тех, кто обладает настоящим талантом и призванием воспитывать детей и строить домашний очаг. Семья – это больше, чем просто родные люди. Это тыл, надежное плечо и уверенность в завтрашнем дне. Этот праздник, посвященный любви, которая заставляет сердца биться в унисон. Это праздник верности, который помогает нам идти рука об руку по нашей жизненной дороге. Секрет семейного счастья Фатимы Джандаровой в первую очередь кроется в понимании, умении слышать и доверять друг другу. Многодетная мать вместе с мужем воспитывает 5 детей, 3 дочерей и 2 сыновей. Вот уже 11 лет женщина работает санитаркой в реабилитационном центре. За сохранение семейных ценностей и в честь праздника семью Джандаровых награждают почетной грамотой Общественной палаты Ингушетии и вручают презенты от реабилитационного центра. Как воспитываете детей? В чем секрет счастья вашей семьи? Это взаимоуважение. Они меня всегда слушаются. С мальчишками бывает труднее, потому что они, как сказать, у них свой подход. Да. Это, скорее всего, к отцу надо. Они ближе к отцу, а девушка со мной всегда согласна. Вот так и живем. Семья Чередниченко с легкостью напишет книгу о том, как сохранить теплые отношения и быть примером любви и преданности. 40 лет назад юный Александр схватил паспорт будущей жены и помчался прямиком в Малгобекский ЗАГС. Дедушка избранницы подвиг оценил, сказав, что настоящие мужчины поступают именно так. Свадьба русской семьи проходила по исконно ингушским традициям. Они оба родом из Малгобека и любят музыку. За сохранение семейных ценностей и в честь праздника День семьи, любви и верности чету Чередниченко награждают почетной грамотой и подарками. Мы поздравляем весь ингушский народ не только с этим праздником, а еще со 100-летним юбилеем, потому что народ, который строит башни, а башня – это символ крепости, это символ семьи, это основа основ, это жилище. Поэтому, чтобы над каждым домом было благоденствие, благодарность от Создателя. Счастья вам в каждом доме, мира. А мне хочется именно женщин поздравить в этот праздник, День семьи, любви и верности, чтобы они были счастливы, чтобы Господь давал им благополучие и добрых, хороших, замечательных детей, чтобы они гордились ими всегда. В нашей стране институт семьи всегда был и остается фундаментом благосостояния, и не случайно президент России 2024 год объявил годом семьи. Традиционно праздник отмечается 8 июля. Что хочется пожелать в этот день семьям? Конечно, крепкого здоровья, долгих лет совместной жизни, мира, добра, благополучия в семьях. Всем семьям полным, неполным, чтобы семья была крепкой, чтобы каждый хотел возвращаться домой, чтобы дома ждал надежный тыл, независимо от твоего благосостояния. Семья – это есть семья. Хочется еще раз пожелать не только семьям нашим Ингушетии, но и семьям всей России еще раз мира и голубого неба. А Ингушетии, конечно, процветания в эти дни, когда нам 100-летие государственности, пожелать нашему региону процветания. Каждый из нас заслуживает быть счастливым, и пусть у каждого рядом будет любящая его семья. Праздник по традиции проходит теплыми словами в адрес любимых. Рина Цычоева, Султан Магушков, Магаз 24.